Бізде бүгін тікелей эфир. Салима ханым екеуміз бірге психоанализді дамытамыз деп көрдіңіздер ме? Қанша қазақтың адамдары, қыздары, келіншектері. Сөйтіп осы арпаның ішінде бір бидайымыз да бар. Барлығымыз жинап қалдық. Психоанализ қайдасын, психоанализға салсайық. Ал одан кейін мен тағы да бір өтінішім, тікелей эфирде айтам өзі. Педофил әкемнің құрбаны деген киноға, соның сценарийіне қазір ақша жинап жүрміз. Сценаристерге 1 миллион теңге беру керек. Сонымен тағы да бір 95 мың. Сондай болу керек. Сондай тапсақ, сол миллион болады. Сонымен сценаристер аяқтайын деп жатыр, жақындап жатыр өзінің сценаристерін, сценарийін. Оған да бір күн жиналып, сол сценарийді тыңдап шығатын шығармыз. Ну, а потом мне нужно будет еще где-то 150 тысяч тенге, чтобы перевести сценарий. Сценарий сейчас пишется на русском языке. Я только узнала, у нас, оказывается, проблема. У нас практически нет сценаристов, которые могут писать сценарий на казахском языке. Поэтому, оказывается, это традиция. Пишут сценарий на русском языке, а потом его специально переводят на казахский язык. Но в любом случае работа продолжается. И я думаю, вы позавидуете те, кто у нас онлайн, потому что у всех, кто пришел сюда офлайн, сейчас кое-кто покажет, да? Екатерина, потом фотографии можете снять. У нас очень много людей, и я надеюсь, что сегодня тренинг-кафе сделает хорошую выручку, потому что здесь можно вкусно поесть и сделать сразу полезное и приятное. И по психоанализу что-то послушаете, и кофе, чай закажете. Да, берите. И если мы в неделю раз вот такую группу людей, слушателей будем собирать, то я думаю, что ребята наши, сотрудники тренинг-кафе, будут богатенькими буратино. Так, пожалуйста, с кого мы начнем, кто какой вопрос задает. Біз бүгін сұрақтар мен жауаптар деген тақырыпты жарияламыз. Ну, кто заказы делает, пожалуйста, потихонечку там заказы делайте. Может быть, вы заказ делаете, потом уже после салона в другой зал пойдете. Да. Вот до этого спасибо большое, что вы сегодня организовали. Я очень вам благодарна. Я смотрю ваши эфиры. Вы просто для меня, когда вы даже вошли, я увидела солнце, когда вы вошли в ваш область. И мой вопрос, я уже задавала в психологу до вас, Салима ханым, про здоровье, вот, позвоночник, поясничная, 4Л5, вот, как мне сказали про финансы, я не понимаю, какой именно у меня страх, есть у меня вообще страх финансов, есть, да, обиды на отца. Давайте договоримся так, вы задаете вопросы общие, и ответы будут общими, потому что вы уже пошли в сферу личной терапии. Понимаете, ваш вопрос, это тогда мы с вами должны сидеть тет-а-тет, вы будете очень конкретно рассказывать и также конкретно что-то будем говорить. Сейчас в целом, что вы хотите сказать или спросить, чтобы это было интересно не только вам, но и всем другим. Мы, может быть, кто-то еще поможет собирать заявки? Может, Светлана Михайловна сама поможет, не успевает они вдвоем. Я думаю, что у вас пошла тема психосоматика. Да. И суть психосоматики на казахском языке очень хорошо передается. Жаны саудың тәні сау. Сондықтан жаныңызды өзіңіз сау ұстасаңыз, тәніңіз, денеңіз ешқайда қашып кетпейді. Но чаще мы знаем русскую фразу «в здоровом теле здоровый дух». Почему? Потому что русская грамматика звучит так лучше. По русской грамматике мы не можем сказать, что здоровый дух обеспечивает здоровое тело. Это не звучит. И вы, наверное, знаете, в нашей истории, в истории Скифского царства было очень много просвещенных людей. И если когда-то в советское время мы летали в Москву, чтобы набраться современного знания, то теперь наши дети летают в Западную Европу или в Америку, или по всему миру учиться, то 2000 лет назад и чуть больше сакские дети, скифские дети, они ездили в Грецию, в древнюю Элладу, потому что это было просвещенное, цивилизованное государство, там были знания, и многие богатые скифы отправляли своих детей туда. А почему приостановлен прямой эфир? Катя, посмотри. Уважаемые гости, участники семинара, пожалуйста, не торопитесь.
Поваров у нас 2, все равно вам будут делать по очереди. Хорошо? В порядке очереди. И поэтому вот сейчас официанты идут, по очереди вас примут заказы, по очереди принесут. А вы так... Разом всем сразу все Wi-Fi? равно не подадут. Хорошо? Да. Время приготовления Да. 20-25 Да. минут. До конца салона успеете поесть. Хорошо? Светлана Ханом, нам помоги, нам Wi-Fi нужен. Видишь, видео. Сейчас. Ну, я могу продолжать вам отвечать. И есть такой ученый наш, казахтар, Куанавермзер, Анахарсис, он по древнегреческим летописям, бірақ оның біздің түркологтар, түркітанушылар қазақшаға аң ақарс деп аударады. И вот он был такой грамотный, что он стал лучшим другом, правой рукой царя Салона, древнегреческого царя. К чему я это все говорю? Вот он уже тогда говорил о том, жаны саудың тәні сау. И на древнегреческом эта фраза звучит так же. На первом месте душа, только потом тело. Но когда стали уже переводить обратно, и причем на русский язык, ушел тот язык наш древний, на казахском мы пока тогда еще не говорили. И поэтому более в ходу фраза «в здоровом теле здоровый дух». Но это как раз-то только из-за грамматики. Поэтому если вы возьмете эту фразу на древнегреческом, на латинском языках, это будет звучать «жаны саудың тәні сау». И поэтому, когда вы жалуетесь, құлағым көрмейді, көзім көрмейді, білмеймін, тамағым жүрмейді, аяғым жүрмейді, қолым көтерілмейді, всегда нужно искать, что это для вас. У меня есть небольшой опыт работы с онкопациентами. Только что их мало приходит, потому что народ еще не весь знает об этом. Так вот, мы всегда ищем. Хоть рак, хоть какого органа. Что это для вас? И знаете, очень грубо получается, вот когда рак крови, это как будто бы обида на кровных родственников. Рак печени – это как будто бы обида на родных сиблингов. Қазақша бауыр дейміз ғой, ағасы, інісі, әпкесі, сіңлісі. И тогда может быть вот такое. Если, допустим, там рак гортани или горла, или еще чего-то, значит, человек не смог что-то сказать. Ашу тоқтап қалды, ызасы мына жерде тоқтап қалды. Когда обижаетесь, вы же всегда здесь чувствуете какой-то комок, правильно? Вы его не видите. Лазерный хирург может скрыть, но он его не увидит, но вы его чувствуете всегда. Вот это вот эмоциональный комок, эмоциональная опухоль, но когда это постоянно и все время превращается уже в физиологическую опухоль. Сондықтан өзіңіздің жаныңызды емдесеңіз, жаныңызды сақтасаңыз, тәніңізді ретке келтіру оңай болады. Жалпылама жауап бердім ба? Это теперь понятно? А оттуда вы уже символ. Ну, допустим, вы на позвоночник пожаловались. Тогда что такое для вас позвоночник? Потому что для кого-то что-то другое может быть. Вот что для вас позвоночник? Вы отключили. Слишком много ответственности. Да. Значит, нужно тогда... Может быть, тогда мы ваш запишем, если там все в порядке. Давайте так, что-то все слетает. Давайте. А потом мы от вас возьмем. Вы сохраните. Хорошо. В нашей команде дадите. Так удобно? Все видно? Видно. Окей. Позвоночник. Вот для вас что позвоночник и для вас что позвоночник. Вот просто 3 ответа. Что для вас позвоночник? Позвоночник, Да. Сустав, ну как хрящный, основной для меня. Вот. Айтабоймыз. Позвоночник – это основа, Да. опора. Да. Что Ствол, стержень, да? Да, на который все смотрят. Да. Вот. И теперь мы исходим из этого символически. И мы уже слышим от своей условно так клиентки, да, что очень много нагрузки. Если вот стержень, если остов и много очень нагрузки, то, конечно, что-то должно, как вы сказали, и с суставами, и с хрящем, и с чем-то там происходить. И тогда вывод: разгружаться надо. Разгружать. Может быть, вы тащите за 2, за 3, да, и за маму, и за папу, и за детей, и за свекровь, и за коллегу, и за соседей даже. Значит, каждый должен нести свою ношу, тогда вам будет легче. Пишите, пожалуйста. Мы по прямому эфиру тогда будем... Вы там где-то сообщите, пожалуйста. Да, придется написать. Так, Миргуль Ханым, если вы меня слышите, пожалуйста, всем напишите, что мы перешли на Инстаграм
Дина, как у вас будет? Дина, по-моему, нижний пробель и В школе аманкита. психоанализ или где-нибудь напишите. Да. Не знаю, в общем, что-то у нас технически слетело. Не получается. Онда мүмкін қазір ол тікелей эфирде сұрақ келем дегенше тағы да сіздердің сұрақтарыңыз. Кто какой вопрос приготовит? Инстаграм откройте. Екі ай бұрын күйеуім қайтыс болды, 52 жасында, бір ұл, 2 қызым бар, кәмелетке толған балдар, енді қайғырып жылап қала берем, қыздарымды жылай қала береді, қалай жан ауруын жеңілдетсем болады, балдарды қалай қолдасам болады. Біріншіден 2 ай дегеніңіз ол норма. Сіз 2 ай емес, сіз 36 ай жылайсыз. 37 айда жыласаңыз, 40 айда жыласаңыз, онда бізге келесіз. Онда сіз депрессиядан шыға алмадыңыз, депрессияда қатып қалдыңыз, онда сізді емдеу керек. Мүмкін психиатр, мүмкін психоаналитик. Ал 2 ай деген өзіңіз білесіз, 40 енді өтті. Одан кейін 100 күн деп, 7 күн, 9 күн, 40 күн, 100 күн, одан кейін 1 жыл, 12 ай деген, оның бәрі не үшін беріледі? Для того, чтобы травма, которая в вашей душе, постепенно зарастала. Көп кішкентайынан нан турап жатыр, қолыңызды кесіп алсаңыз да, ол да бір дегенде бір сәтте жойылмайды ғой. У каждой нашей клетки есть своя скорость заживления. И точно так же у нашей души. Ол сіздің жақсы көрген адамыңыз болса, ол сіздің арқа сүйеп кеткен адамыңыз болса, сіз құлап қалдыңыз ба? Қасыңыздағы орын босап қалды. И это было бы очень наивно предполагать, что прошло 2 месяца, и вы перестанете плакать. У вас душа болит, и поэтому душа плачет. И еще не скоро вы остановите. Вы всегда будете плакать. Но теперь другая сторона. Почему долго и почему глубоко вы будете плакать? Скорее всего, но тоже, чтобы не уходить в личную терапию, вы ощущаете чувство вины. Әр кеткен адам, ол кешегі ана ұрсып таласып жүрген үй қараңғырдып енеңізді боқтап жүрсеңіз, бүгін енеңіз кетіп қалса, арғы дүниеге соның өзінде де біраз мұңайып, уайымдап қаласыз. Мы всегда виноваты перед теми, кто умирает раньше нас. Вот у кого есть опыт потери, можете сейчас подтвердить мои слова. Әйтеуір бір кішкентай бірдемені тауып аласыз да, көзі тірі кезінде анан айтпаппын, мына бір шайды бермеппін, ана жерде телефон соқпаппын, ойбой, анеугін неге шақыра салмадым, есімде бар еді ғой, сол күні есігін қаға салмадым ба. Мы так устроены, потому что в целом мы виноваты за то, что мы живем, а того человека среди живых нету. Вот это вот общая большая вина, скажем, у каждого. Но у всех это проявляется в разных деталях. Енді барлық ағаш бірдей ағаш, бірақ мынау ақ қайын дейміз, анау қара ағаш дейміз, әртүрлі ағаш. Сондықтан әртүрлі адамның өзінің бір себептері болады. Сондықтан оны біліңіз қазір. Қайтадан, қай жерде кінәлісіз? Не айта алмадыңыз, не істей алмадыңыз? Қолыңыздан келсе, сол кездегі қателіктеріңізді бүгін енді жонып ретке келтіресіз. Білмеймін енді, бірдемені жасамадыңыз ба? Бірдемеге жібермедіңіз ба? Онда қазір сол жібермеген жерге өзіңіз барыңыз. Не дегенде ол кісі сіздің ішіңізде. Сіз барған жерге ол да барады. Мысалы, ой, бәйбіше бірге барып Египеттен демалып келейік деген бір арман болған шығар. Өзіңіз барыңыз. Не дегенде сіздің жаныңызда сізбен бірге ол кісі де барады. Сіз риза болсаңыз, ол кісі де риза болады. Ана жерде Алматыда бір төбеде бір ресторан бар дейді, ашық аспанның астында. Соған барамыз деп жүріп едік, кетіп қалды. Мен ғой сонда, көйлегім жоқ дедім, тәпішкем жоқ дедім, бармадым. Өзіңіз барыңыз онда бүгін. Сізбен бірге ол кісі де барады. И поэтому ваши девочки плачут, потому что они тоже чувствуют свою вину. Самая мелочь может быть. Папа попросил погладить пиджак, а девочка сдавала экзамен. Она не успела погладить пиджак. Всего лишь-то. Муха прилетела, муха вылетела. Но сейчас, когда человек умер, и когда хода назад нет, эта девочка-студентка будет теперь 3 месяца плакать. Зачем я тогда пиджак там не погладила? И отсюда тогда урок всем тем, у кого пока близкие живы.
Потому что сейчас запах смерти, өлімнің исі мүңкіп тұр ғой. Пандемия, карантин, коронавирус. Бүгін кетіп қала ма? Бүгін өзіміз кетіп қаламыз ба? Сондықтан тірі кезде айтатын сөзді айту керек шығар. Жазатын жылы сөзді жазып жіберу керек шығар. Құшағыңызды айқара ашып, құшақтайтын адамның бәрін құшақтау керек шығар. Ана қараңғыға қақпас енеңізге әжептәуір қып-қызыл шайды беру керек шығар. Жауап бере алдым ба осы сұрақты жазған кісіге? Қосымша бірдеме бар ма, жоқ па? Я бар. Иә, жауап ала алдыңыз. Баламен қарым-қатынас туралы айтасыз ба? Иә, ал нақты баланың жасы, проблемаңыз қандай? 12-де қыз бала, мен қызым тіл табыса қаламыз. Соны қалай тіл табыстан болады? Иә. Барлығыңыздың ұлдарыңыз, қыздарыңыз бар шығар, кейбіреуіңіздің немереңіз бар шығар, оларды жасөспірім болып атқан шығар, тілді алмай жатқан шығар. Біразыңыз мұғалім шығарсыздар, сіздің шәкірттеріңізді қазір онлайн болса да айтқан істемей жатқан шығар. Өзім мұғаліммін. Иә. Енді есіңізге түсіріңіз. Әрқайсыңыз, барлығыңыз, мына жердегі біздің жігітіміз де, қыздар да, сіздер де кезінде жасөспірім болдыңыз. Болдыңыз ба? Қаны есіңізге түсіріңізші, 12, 13, 11, 14. Қай жерде жүрдіңіз? Не деп түртейіп жүрдіңіз? Кімге бүртейіп жүрдіңіз? Мамаңыздың сөзін бестен қылдыңыз ба? Әжеңіздің сөзін құлақтан ар жаққа лақтырып тастадыңыз ба? Әкеңізбен қарым-қатынасыңыз қандай еді? Бірінші кезекте өзіңіздің сол уақытыңызды, сол кезеңді еске түсіріңіз. Ал одан кейін мұғалім болсаңыз, ең болмаса жалпы психологияны оқыдыңыз. Жасөспірімді психологияны оқымаған адамның өзі де біледі. Жасөспірім кезінде ол өтпелі кезең, агрессия көбейеді. Неге агрессия көбейеді? Не дегенде ол кетемін, мен жеке тұлғамын, менің өзімнің ойым бар, өзімнің пікірім бар дейді. А бізде жармасып алып, құшақтап аламыз ба? Әлі кішкентайсың, ойбай анаға барма, мынаны жасама, ананы айтпа, мынаны көрме, мынаны ішпе, мынаны жеме. Міне содан тайталас басталады. Даудамай дегеніміз, конфликт дегеніміз, бір адам аға барамын дейді, а бір адам бұға барамын дейді. Міне сондай болып тұр конфликт. Сондықтан оны түсіну керек. Ал бұны тағы да біздің психоанализдің тілімен айтатын болсақ, сепарация дейміз. Бөліну, жекешелендіру. Ол жеке тұлға болып шығу керек. Ол сізден бөлініп кету керек. Ол қашан басталады сепарация? Ең бірінші сепарация әйелдердің барлығы біледі, бірақ еркектер қасында олардың көрмесін сезеді. Сіз емшектен баланы шығарған кезіңіз. Ол ең бірінші сепарация. Емшектен шығармайынша ол 6 ай бола ма, 1,5 жас, кейбіреуді 4-ге дейін, 5-ге дейін емшек емгізіп береді. Ол жабысқаған ғой. То есть в буквальном смысле мать и ребенок на уровне тела привязаны друг к другу. Особенно, когда момент мы кормим. Правильно? Чисто физически. А эмоционально ребенок всегда в нашей орбите. И тогда получается, физически вы ребенка родили, но эмоционально вы его не родили. Он еще в вашей утробе. И ребенок рвется. Но с другой стороны, ребенок не всегда рвется. Ребенок хочет прилипнуть к вам, и хороший ребенок, допустим, но для себя хороший, и хорошая мама. И до 15 лет ребенок сосал бы маму, никуда не отпускал бы. Но психологическая грамотная мама понимает, что ребенок это отдельный же ребенок, это отдельное существо, отдельная личность, и надо учить его жить отдельно. И поэтому мама может выйти на работу, мама может вернуться в магистратуру, мама может пойти еще куда-нибудь, но ребенка отлучает от груди. И это первая сепарация. Мама тоже страдает, и ребенок страдает. Но если это не сделать вовремя и грамотно, то тогда мама будет этого ребенка кормить до 45 лет. До 50 лет, в общем, өлгенше сол баласын ба, қызын ба, ұлын ба, әйтеуір бала береді. Ондайды бар шығар сіздерде. До сегодня все, в рот маме смотрит, мамасы не айтты, соны жасайды. То есть по паспорту растет человек, а эмоционально человек не растет. И теперь следующая сепарация – это школа. Ну или часть ребят и малышей пойдут еще в садик. Да? Вот садик и школа – это тоже физическое. До садика или до школы
ребенок находится возле мамы. Енді етегінің астына кіріп кетпесе де, сол етегінің ар жақ бер жағында жүре береді. И тогда физическая сепарация уже не только от груди, а вообще от мамы, от семьи, когда ребенок пойдет в школу. Вот почему мы особенно тщательно готовим детей к 1 классу. Школу выбираем, учительницу выбираем, друзей выбираем, далеко или близко, учебники готовим, все готовим, потому что мы ребенку помогаем. В каком-то смысле можно сказать, қазақша айтқанда біз енішін беріп жатырмыз. Сумкасына кірпішке қыстап, үйіп он кітапты енішін беріп, оны шығарамыз. Да? Утром ушел, вечером вернулся. Но таким образом наш ребенок учится. Но все еще ребенок как бы не хочет от нас уходить. А енді 5-ші сыныпқа барғанда, жаңа 12-13-14 ары кеткенде, енді біз оны үйге қайтар десек, бірақ физиология, бірақ анатомия, бірақ адаптация, бірақ социализация, ол жасөспірім өзі үйге қайтқысы келмейді. Ол көшенің адамы болу керек. Көшенің адамы деген қоғамның адамы. Этот ребенок теперь должен в школе быть активистом, старостой, комсорг в наше время было. Сейчас не знаю, как это называется. И мы этому тоже должны помочь. Не говорить, ой, албасты мектеп екіде бітті, нағым үйде емессің. Наоборот, вы радуетесь. Газету выпускает какую-то, учительница помогает, с двоечником, может быть, там сидит. Не знаю, что-то в школе всегда есть, что делать. Не знаю, в 1 класс пошел тоже, как наставник. Этому надо радоваться. Сіз қоғамның қайраткерін тәрбиелеп жатсыз. А если вы ребенка, школьника, подростка все время будете как бы заставлять идти домой, это получается, вы воспитаете злую собаку. Да? Короткая цепь, вы собаку держите, а собака хочет вырваться, и рано или поздно она вас укусит, вырвется и убежит. А вот эту цепь символическую, мысленную, нужно делать длинную. Да? Собачка или наш ребенок думает, что он достаточно свободный, гуляет там, гуляет сям, но все равно под вашим контролем. Вы знаете, кто его друзья, кто подруги, вы знаете, куда ходит, с кем ходит, зачем ходит, если у вас есть душевная связь. А если этой душевной связи нету, то пиши пропало. Вы заняты днем и ночью, обувь зарабатываете, одежду зарабатываете, но девочки или мальчики, они начнут пить, курить, да, травкой баловаться, юбки снимать, штаны снимать и с сексом знакомиться. Это только потому, что вы запрещали, и у вас нет душевной связи. Например, ей 12 лет сейчас, а вы уже знаете, с кем она целовалась в первый раз? А вы знаете, какой из мальчиков ей нравится? А она вам рассказывает, какой мальчик признался ей в любви. Девочки в 12 лет уже будут страдать. У той подружки она майраға 5 жігіт жармасып жатыр, а мен сайраға бірде-біреу көз қырын. И все, это драма, это трагедия. И она тогда учиться не будет, потому что она может учиться, когда ее любят, когда ее уважают, когда ее признают. Ну, я думаю, что сейчас мы живем намного лучше, хотя, наверное, в некоторых семьях есть, но у моих клиенток иногда ужасные рассказы есть. Она не могла в школу пойти, потому что ждала сестру. Сестра должна была со школы прийти, она должна кофту снять, она должна туфли снять, это одевать и только потом идет. А дети все видят, да, и потом ее стыдили. Там и та сестра, и ты, и вы все в одной кофте и в одних сапогах. Поэтому у каждого ребенка, конечно, должна быть своя одежда, своя обувь, и у каждого ребенка должно быть свое место в голове у мамы и у папы. И если у вас сейчас конфликты, еще раз повторяю, либо вы забыли, каким подростком вы были, либо вы завидуете своей собственной девочке. Мы, родители, бессознательно завидуем своим детям, потому что у ваших детей условия жизни сейчас лучше, чем было у вас. У вас были всего лишь одни сапоги, а у нее уже 5 пар. Да? Вы пешком еле-еле а у вашей девочки есть теперь личная машина, там, или папа, или такси, или водитель. Это все вызывает зависть. И тогда вы завидуете своей девочке и будете говорить ей: стоп, стоп там, стоп здесь, стоп там. Конечно, ей это не нравится. Знаете, если мы хотим, чтобы наши дочки и наши сыновья, особенно сыновья, она
Катын саспектесін біздің келешек еркектер десеңіз, это нужно делать сейчас, когда ему еще 3, 4, 5 лет, и тем более 12-13. Он штега вот там есть. И поэтому нам нужно смириться с желанием наших детей, даже если это нам не очень нравится. Сізге ұнамаса да, сіздің ұлыңыз, мен мына қызды алам деді ма, онда көну керек, көт тұқысқан бай болар. Сізді келін келеді, немере келеді, а сейчас тырыстырып алсаңыз, біратыла үйленбеймін дейді, не болмасам 99 рет үйленеді, 99 рет ажырайды. Сонда сізге одан не пайда? Шашыңыз ағарып бітесіз. И точно так же в подростковый период. Конечно, вы будете переживать, но всегда можно найти общий язык. Вы договариваетесь, девочка хочет гулять до 2 ночи. Вы договоритесь, қызым, айналайын, 12-де келе қойшы. Дайте хотя бы так, чуть-чуть только. А если вы ее полностью не будете отпускать, то тогда она сорвется. И у меня есть наблюдение. Да, я не статкомитет, официальной статистики у меня нет. Но что я замечаю по рассказам моих клиентов? Вот городские девчонки, тап-таза қазақтың отбасы, но они все-таки в городе жили, поэтому они знают, что такое ночной клуб, они знают, что такое там еще что-то, развлечения, мега, пега, сега. И поэтому они более целомудренные. А вот аульные девчонки, у них ничего этого не было, они этого ничего не видели. И когда они после школы в 17-18 появляются в нашем городе, вот они как те собачки с цепи сорвались. Күнімен анаған барады, күнімен анаған барады. И все. И это уже не девочки, и это уже там испорченная часть молодежи. Только потому, что в свое время им не давали. Им не давали свободы. Поэтому подросткам свободу надо давать. Но вы помните, подростковый период, вы пели, это как гололед, да? Поэтому и у вас, и у подростка должны быть мягкие калоши, мягкие валенки, чтобы через этот гололед как-то пройти. Скользить будем, падать будем. Кейбір жасөспірім өткел кезең дегеніңіз 5 жылға созылып кетеді. 12-ден 17-ге дейін оқ дегенше шашыңыз ағарып бітесіз. У некоторых это быстрее, да? Год, 2, 3, и может быть это закончится. Но психоанализ, но ваша психологическая культура вам помогут. Вы сможете найти общий язык со своим подростком. И тем более, если вы учительница, я думаю, хороший педагог тот, кто воспитал своих 2 людей, своих собственных детей, хорошими личностями, хорошими людьми. А очень часто, увы, получается так, вот сейчас тут очень много учеников, все вы были учениками, что вы бегаете күнімен шаршаттал, біреудің 35 баласын жөндеймін деп, а ваши 2, один алкоголик, другой наркоман. И тогда 2 вам надо ставить. Хороший учитель не может быть хорошим воспитателем, если своих родных детей забросил. Ну, раз вы киваете головой, значит, я вам ответила. Наверное, сұрақ жазыпты. Құмарлық ойынды. Здесь давайте теперь по прямому эфиру вопрос ответим. Құмарлық ойынды қалай қойдырсам болады, психологтан бас тартып отыр дейді. Это, скорее всего, пишет мама. Я месяц назад проводила салон, отвечала на такой же вопрос. И еще раз. Любая зависимость в основе или у истоков – это эмоциональная зависимость от матери. И поэтому эта женщина виновата сама. Кезінде, ол кішкентай тай басқан кезінде, өліп қаласың, құлап қаласың, үйтіп қаласың, бүйтіп қаласың, она своего сына никуда не отпускала. Когда этот сын был подростком, она точно так же его никуда не отпускала. Он все время кушал то, что мама говорит. Он все время должен жениться на той девушке, которую мама выбрала. Он должен одевать шапку, которую мама выбрала. У него нет самостоятельности. Очень четко это проявляется во время выбора профессии. Вот мама выбрала, и он пойдет в этот вуз. Мама выбрала, он поедет в этот город. Мама выбрала, ему даже это не нравится, но он это будет делать. То есть пойдет работать, скажем, госслужащий, хотя он этого не хочет. Но он пойдет, потому что мама сказала. И не только потому, что мама деньгами будет наказывать. Нет, просто мама любовью будет наказывать. Мама скажет, я тебя не буду любить. Если даже укоям. Это очень страшно же. И поэтому незаметно сын стал зависимым. Но он-то уже вырос, ему уже 20, уже 25, уже 35. И тогда куда переходит эта зависимость? Как всегда, алкоголь, это курение, это наркомания, игромания, казиномания, компьютеромания. В общем, мания. Это зависимость.
Поэтому, если вы хотите, чтобы ребенок, мальчик и девочка были независимыми, уже где-то с 2 лет вам нужно уважать этого малыша и позволять делать то, что нравится ему. 3-летний сын скажет: «Мына куртканы кимеймін». Окей, мынаны кимей қой. Мына жерде тағы екеуі бар, қайсысын киесің? У него все равно выбор без выбора. Он будет одевать ту куртку, которую все равно рано или поздно вы предложите. Но у него останется ощущение: мама уважает мой выбор. Мама мені қолдаватыр. Очень хороший пример, который я уже лет 20 рассказываю. Алматыда 3 жасар ұл, почему я сейчас вспомнила его, шілде айында мен балабақшаға шубамды киіп барам дейді ғой. Ол қай заман, атам замандағы. Он уже сейчас известный психотерапевт. Почему я знаю? Это мой студент бывший. Сонымен сол кездегі ана психологиялық бір сауаттылығы бар шешесі жарайды, ерінбей сандықты ашады, сандықтың ішіндегі шубасын әпереді, ал мына балам кие ғой. Сонымен 4-ші ме 5-ші ме қабаттан ол төменге түсемін дегенше терлеп тепшіп, болды, кимеймін шубам дейді ғой. Қаласқан жоқ, ұрысқан жоқ, даусын көтерген жоқ. Өз еркімен өзі шубасын қайтып берді. А біз қайтеміз? Оңбаған шілде айында қандай шуба саған бола, ыңқылдап сандықты ашам ба, құрып кет, чик-чик-чик-чик-чик, ұрып. Он в садике жіберді. Но тогда же у него зависимость, но тогда же у него агрессия. Можно вы телефон беззвучно поставите? Ну, извините. Да, все сразу вспомнили и беззвучно, потому что мне и так кричать приходится. Понятно, вот в каких деталях. Жақында мен біреуге тағы сондай кеңес бердім. Кішкентай ұлыңыз болса, ол ертең еркек болу үшін, қатын бала-шағасын бағу үшін. Бүгін оған айтыңызшы, қазір қандай? Біз бәріміз бүгін палау жейміз ба, ет асамыз ба? Ұлыңыз ет десе, онда ет асу керек. Ұлыңыз палау десе, онда палауды. Сізге ұнамаған чипс емепсіз десе, онда сол чипс емепсіз аламыз. Это, конечно, нужно делать каждому ребенку. Но мне кажется, мальчиков, мужчин мы должны особенно говорить. Это мужчина. И тогда он завтра будет жену кормить, он завтра будет за детей отвечать, и он за маму старенькую ответит, и за сестру, конечно, он тоже ответит. Но это мы должны с детства. И, может быть, мы должны этого мальчика тоже учить. Знаешь, вот тебе, не знаю, там, шоколад. Ну-ка. Кімді бағасын? Ертең біздің бәрімізді бағасын, да? И этот маленький мальчик должен отрезать и сказать: мама, вот вам кусочек, да? Сестренка, тебе кусочек, папа кусочек, бабушка кусочек. И последний кусочек этот мальчик должен съесть сам. Но он обязательно должен съесть. Вот, может быть, так мы будем воспитывать наших мужчин. А сейчас вы все жалуетесь. Сейчас, если я вот проведу опрос, ну, тут как раз не видно, можете поднять. Итак, поднимите руки те, кто недоволен своим мужем, кто недоволен своим отцом, и кто недоволен своим парнем, кто недоволен своим сыном. Поднимите руки, пожалуйста. Вот честно, вот просто честно для того, чтобы был разговор. Да? Ну, что я и хотела вам показать. Мы, женщины, мы всегда недовольны мужчинами. Одну причину убираем. Мы и должны быть противоположностями, да? Мужчина и женщина, поэтому. Но вы недовольны тем, потому что вы знаете, ваш брат, ваш отец, ваш муж, уходите в свое прошлое. Мамаңыз не деді? Кезінде әке сөйтіп мужчина, еркектің аты еркек. Тек өлең болмай қойсын да, оны атын затып сай болса, сонда бізде қатындар, қыздар, келіншектер, аналар жүре бермейміз. Біресе Парижге барып, біресе Стамбулға барып. Жігіттер ақшаны таба берсін, біздің елді көркейтеміз. Конечно, я здесь больше говорю про женщин, потому что в основном здесь женщины сидят. Я готовлю несколько салонов, несколько тренингов. Я не знаю, сегодня, наверное, только один папа здесь сидит. Другие папы, где другие мужья, непонятно. Такая постоянная проблема отсутствующего отца. И поэтому мы и вырастаем такими. Но все-таки, может быть, про отцовство, соберем пап, соберем отцов, соберем братьев и поговорим такое. Потому что разговор как-нибудь устроим. Но я верю охотно, что добрая половина из тех женщин, которые здесь сидят, не знаю, там человек 50 вас сейчас, наверное, здесь, я думаю, что добрая половина из вас – это мужчина в душе. Так? Вот кто скажет: я мужчина в душе? Руки поднимите вот.
Вот так вот опять получается. И тогда психологически грамотная женщина должна бы очень сознательно кастрировать сама себя. Қысатын жерде біз өзіміз пісуіміз керек. Қырқатын жерде біз өзіміз қақуымыз керек. Знаете, это в анатомии есть понятие пенис, да, мужское достоинство мы называем пенисом. Но в психологии это называется фаллос. Поэтому вот у всех женщин, которые подняли руку и говорят, я мужчина в юбке, а что тут? У мужчины всего 10-15 сантиметров, куда я берген бір нәрсе. А у нас, у женщин, 1,5-2 метра, и мы еще вокруг талии, это, да? И поэтому мы смертным боем бьемся со своим мужем, со своим отцом, со своим братом. Брат никчемный. Брат зарабатывает всего лишь там 60 тысяч тенге. А я вот, да, я старая дева, конечно, это не очень хорошо, пока байжок-балажок, но зато я зарабатываю 1 миллион. Да, я зато маму кормлю, папу кормлю, этому гаду брату дом купила. Ну так это же мы поменялись местами. Это значит домашнее воспитание такое. Да, қыз мінезді жігіттеп, ананы қызғып тастадық та, ал мына қызымызды алдық та еркек шора жасап тастадық. И дальше уже проблема идет нарушение идентичности, да? Қазір қыз қызды жақсы көреді, ол ұлды жақсы көреді, и много нарушений. И здесь тоже, опять же, мы должны вернуться к семье, что в семье происходит. Где папы? Надо папу возвращать в воспитание. Окей, сізде сұрақ бар ма еді, ана жерде бір айта қойыңыз. Как максимально обезопасить ребенка от педофилов? Пока я только, наверное, тоже в общем скажу. Мы на ноябрь, да, Катя, мы на ноябрь запланировали видеоуроки по Zoom для родителей именно вот по профилактике педофилии. Самое первое – это должен быть душевный контакт с ребенком любого возраста. Вам нужно добиться того, чтобы ребенок рассказывал вам все свои секреты. Сондықтан ғой жаңа мен сұрағаным, қызыңыздың қолын қандай жігіт ұстады екен, кімге ғашық екен қызыңыз, ана қызбен сүйісті ме екен, ұлмен сүйісті ме екен, соның бәрін білесіз ба, білмейсіз ба? На какую учительницу обиделась там, на какого мальчика заглядывается. Если вы этого всего не знаете, значит, у вас нету душевных отношений со своей дочкой, со своим сыном, и значит, дети вам не доверяют. Поэтому всем, кто слушает меня здесь, и вам, кто здесь, задание. Сегодня, когда вернетесь домой, спросите у каждого из своих детей, даже если их у вас 5 и больше, у каждого спросите. Улым, қызым, соңғы рет маған қашан ренжіп қалдың? Мен сені қашан өкпелетіп алдым? И если ребенок вам ответит, хотя бы одну обиду назовет, вы радуетесь. Значит, ребенок вас не боится. Значит, он вам доверяет и поэтому честно с вами общается. Но если дети и маленькие, и большие скажут, чу-чу-чу, бая таптамаша, чу-чу-чу, бая таптамаша, это враки, это нечестно. Потому что любой живой человек всегда обижается на второго живого человека. Тем более дети. Дети наши постоянно, каждый момент обижаются на нас. Вы не так посмотрели. Кешана сіңліме, сіз мынандай көзбен қарадыңыз, ал маған қараған жоқсыз. Вы даже не помните, как вы на них смотрели. А енді оңаша сұрасаңыз, вот кешана әпкеме ана конфетті бердіңіз, маған бермедіңіз. Вы тоже не помните. Вы вроде всем конфеты на стол положили, они вот так. Поэтому маленькая какая-нибудь обида. Но если ребенок вам эту обиду расскажет, то тогда радуйтесь. Они вам доверяют. И завтра в самый какой-то серьезный момент они вам об этом скажут. Неге мен бұндай кеңес беріп жатырмын? Менде қазір педофилдің құрбанымын деген адам мынандай болып кетті. Кезекте тұр, бірінен кейін бірі. Сонда олардың көбісінің айтқаны, неге айтпадыңыз? Сіз 5 жасасыз ғой, үйдесіз ғой, әкеңізде, шешеңізде болды ма? Иә, бұл неге айтпадыңыз? 12 жасар, неге айтпадыңыз? 15 жасар, неге айтпадыңыз? Әкеңіз, шешеңіз қайда? Қырылып қалған жоқ қой бәрі. Ұялдым, қорықтым, олар мені өлтіреді, олар мені үйден қуып жібереді. Понимаете, сколько, не знаю, негативных каких-то взглядов между ребенком и между мамой и папой. Может быть, это субъективное мнение девочек, может быть. Но тогда где мама? Мама должна была вести себя так,
чтобы девочка должна была прибежать и сказать: мама, мама, анау ағатай маған кәмпит берем деп жатыр. Ой, мынау ағатай маған бағын тебе, жүр мына жерге апарамын, мен саған қуршақ әперем деп жатыр деп. Ол бірінші жүгіріп келу керек, сізге айту керек. Одан кейін сіздің рұқсатыңызды алып, батаңызды алып, ары кету керек. Вот несколько таких рассказов. Уже этот сосед, там, брат, сват, уже девочку на велосипеде увез, в парке побыли. Теперь он ее привез назад. Она стоит возле мамы и не может сказать. И тогда я как будто присутствую при этой сцене. Где мама? Неужели мама не видит на лице у маленькой девочки, что с ней происходит? Мама, получается, эмоционально глухая, эмоционально слепая. Поэтому каждый день вечером, когда ваши дети возвращаются со школы, с садика, посмотрите на глаза. Көзінің жанары қандай, жанып тұрма, лүпілдеп тұрма, сізге қуанышпен қарап тұрма, сізден қорқып тұрма, үркіп тұрма, тағы да бірдеме болып тұрма. Как только не лады, надо дать честное слово. Ұлым, қызым, ұрмаймын, бақырмаймын, шалқадан құласам құлап қалатын шығармын енді, бірақ айтып берші, не болды. И уже какие-то мелочи эти дети должны вам рассказывать. И тогда вы завтра будете знать. Вот, знаете, очень мало хороших примеров. Ну, вот один пример такой. 10 жасар қыз, папасының бір таныстары, сол ауылдың бір жігіті, ойнап жүрген қыздарға келеді да, мен саған қуыршақ әперем, жүріңдер дейді. 10 жасар қыз енді көп нәрсені түсініп қалған қыз ғой. Сонымен бір жерін сипады ма, бірдеме қылды тағы да. Сонымен бәрін түсінген, сезіп қойған қыз жүгіріп әкесіне барып: әке, анау мені мына жерінен түртті, маған қуыршақ әперем деп айтты. Міне, жалғыз әке осындай, неше тарихта, бүгін біздің прямой эфир бәрі болмай кетті ғой. Тұра салып, жүгіріп барып, енді ана көршісін бүйтіп суырып алып, беретін шапалақты беріп алып, ақыр соңында сол жігітті сол ауылдан қуып шықты. Міне, бір ғана. Сонда ол әкесінен қорықпайтын, әкесіне жанында не болып жатыр, соның барлығын айтатын нәрсе. Бұл мына топтық жұмыста көп қыздар, келіншектер жылап отырады, үйтіп-бүйтіп. Сонда мына бір келіншек сондай айтқан. Иә, менде де сондай болған, бірақ нәтижесі мынандай деп. Әрбір әке сондай болса, онда мүмкін бізде педофилдің құрбандарының саны күрт төмен түсіп кететін беді. Сондықтан ең бірінші кезең ол педофилді өлтіру, педофилді піштіру емес, онымен оны тоқтата алмайсыз. Сақ болу керек. Мысалы, біз бәріміз білеміз ғой, от деген не екен? Өртеніп кетеміз, өліп кетеміз, бірақ өртеніп атқан жоқпыз, өліп атқан жоқпыз ғой. Тамақты пісіріп атырмыз, үйімізді жылтып атырмыз. Міне сондай бір үйрету керек едім осындай мәдениетті. Әке мен шеше бірінші өзі біліп алу керек. Кішкентай кезде сіз мына ыстық шайнекті ұфа деп үйретесіз ғой, кішкентай күйіп қалмасын деп. Міне сондай педофил туралы әңгімені, мультикті, киноны, кітапты, соның бәрін балдарға айту керек, таныстыру керек. Сөз беріңіздер. Не болса ол болсын, бірақ бірінші жүгіріп келіп маған айтшы. Қолынан кім ұстады? Штаныңды кім шешемін деді? Белден төмен жақа қарадың өзі, онда маған жүгіріп келіп айт деу керек. Сонда сізге келеді, сізге айтасыз, онда сіз сақсыз. Ал енді кішкентай қыздарды, ұлдарды әрине үйрету керек. Танымаған, бейтаныс адамға жолама. Кинода бәрігін үйретіп жатыр ғой соны. Сені мектептен біреу әкетем десе, кетпе, мен өліп қалған жоқпын, өзім келем, өзім әкетем. Няня әкетеді. Білмеймін, таксист әкетеді, танитын бір адам әкетеді. Танымағанға барма. Тоқтаған машинаға отырма. Ол сен 14-тесің ба? Ол сен 5 жасарсың ба? Отырмашы, отырма. Сондайды күніге айта берсеңіз, айта берсің. Бірақ әрине кішкентай 4 жасар, 5 жасар қызды педофил деген сөзін түсінбейді ол. Оларды онда тікелей жыныстық қатынас, секс, мекс деп қорқытпайық, ондай сөздер түсінбегенде. Бірақ оларға енді біздің өзіміздің отбасыдағы тарих. Өсіп кетті ғой біздің балдар, қыздар. Бірақ сол кезде сөйтіп үйреткенбіз. Сен сондай сұлусың, сен сондай ақылдысың. Басқалар да сені қыз қыламын дейді. Басқалар да сені өзіне ұл қылып әкеткісі келеді. Бірақ біз өліп қаламыз, сен жоқ болып кетсең. Бізден басқа ешкімге ұл болма, сен маған керексің, әкеңе керексің. Сондықтан олар білетін еді. Олар сондай тамаша, ана жақта конкурс тұр. Біздің ұл мен қызды әкетуге ана жақта конкурс тұр. Бірақ ол конкурсқа олар қарамайды, ол тек бізге қарайды.
бір күліп ойнап бір әзіл ретінде соны айтасыздар ғой. Сонда баланың ұлдың өзіндік бағасы да өседі, бізге деген сенімі өседі. Ал енді өзге адамдарға олардың барлығы педофил, олардың барлығы маньяк деп сенімсіздікті орнатпауымыз керек қой. Онда біз бәріміз жауыз болып кетпейміз ғой кішкентай кезімізде. Сондықтан иә, адамдарға сену керек, бірақ мынандай деп оны түсіндіреміз. Келістік па? Сізге біреу қуыршақ әперем деді ма, жүгіріп келіп маған айтшы, алып берейін, айлығым осылай күні болады. Саған баунти берем деді ма, жүгіріп келіп маған айтшы, мен өзім ақ сол баунтиді әперем. Сондықтан кейде көрдіңіздер ма, сіздер байқамай ана ұл мен қыздарға бірдемен әпермейсіздер. Сізге тырысқан адам, сізге өкпелеген кішкентай адам, ертең біреу сол қуыршақты әперем десе, жүгіріп кетіп қалады ғой сол қуыршаққа олар. Жарайды, енді оның 99 қуыршағы бар шығар. Онда сіз сөз табыңыз. Неге келесі қуыршақты алмай қойған жөн деп түсіндіріңіз оған. Неге баунтиді жеуге болмайды? Түсің түсіп қалады. Неге кока-коланы ішуге болмайды? Түсің қарайып кетеді. Әйтеуір бірдемен ойлап табасыз кішкентай кезінде. Жасөспірімге әрине оған енді ғылымға негізделген бір дәлелдерді айту керек. Сонда көрдіңіз бе, әке болу, шеше болу деген бұл өнер. Педагогика дегеніміз бұл өнер. Біз бәріміз тәрбиеші, біз бәріміз педагог. Сонда сол өнерді үйренуіміз керек. Біз қайтеміз, аузыңды жап, былшылдама, отыр, үйтпе, бүйтпе. Ол өте оңай. Леп белгісімен сөйлеу өте оңай. Никаких восклицательных знаков в воспитании не должно быть. Может быть многоточие, может быть вопросительный знак, может быть точка, но только не восклицательный знак. Келістіңіздер ма? Жауап бере алдым ба? Сізде сұрақ бар ма? Сізде Жоқ, сұрақ жоқ. Иә, айта аламыз. Вопрос был у вас? Есімім Айғана, балалар психологымын. Мен мұндай практикамда кездесті, детский анонизмға байланысты сұрағым келіп тұр. Анасы оған өте үлкен реакция көрсетті. И ондай балалармен қалай жұмыс жасау керек? Жалпы анонизм, мастурбация жасап жатқан себебі қандай? Сол туралы сұрағым. Хорошо. Ну, я сейчас не буду просить вас руки поднимать, но каждый сам про себя честно скажете. Практически среди вас нет никого, кто бы не занимался мастурбацией в детстве, кто бы не делал мастурбацию в подростковом периоде, и даже сейчас, когда вы взрослые. Просто у вас хватает опыта, у вас хватает ума, делать это потихоньку, чтобы никто не видел и никто этого не чувствовал. А дети, они еще маленькие. Они не знают, что это нужно прятать, что это плохое дело. Мастурбация вызывается физиологическими изменениями в теле. Қазақша без деп аударамыз екен, но по-русски более понятно. У нас у каждого есть надпочечники. И примерно к 3 годам надпочечники начинают вырабатывать гормоны, которые очень похожи на взрослые генитальные гормоны. А раз появились гормоны, вы знаете, что это такое, кшитандер кшипкетет. И поэтому дети, они же более естественные, они пукают, они какают, они писают, как только это захотели. И поэтому кшитандерін қаси береді. Но это наша с вами ответственность, біз оны үйретуіміз керек. Ну, давайте на примере аутистов приведу. Да? Сейчас у нас очень много аутистов, и там это актуальная проблема. Аутистам и вообще всем детям мастурбация разрешается. Меня казахские журналисты ругали. Но уятся забыть, бүкіл қазаққа мастурбацияға рұқсат беріп қойды. Но это точно так же, как разрешать пукать или разрешать какать. Понимаете, это есть. Просто нужно официально договариваться. Так вот, детям-аутистам нужно много-много раз повторять. Ты можешь это делать. Это надо делать. Но давай это будешь делать вот в классе, где дети-аутисты, где инклюзивные классы. Нужно поставить шкафчик. Ты вот туда за шкафчик пойди и там сделай. Или же, они же тоже в разной степени аутисты, расстройств разных. Или вот тебе туалет, вот в туалете, в кабинке вот это можно делать. Или еще лучше у себя дома под одеялом. Но если, скажем, это обычный ребенок, он все-таки в классе это делать не будет. Но он это будет делать дома. У меня в истории, я помню, 2 бабушки. 6 жасар немерелерін құшақтап алып зырлап жүгіріп келген. Ойбай, уят, болды, мынаны өлтіреміз бе, не істейміз? Ну, это маленькая девочка, 6 лет ей всего. Да, во-первых, бабушка неграмотная, она как будто забыла, что когда-то сама занималась этой же мастурбацией.
Я уверена, что эта бабушка делала то же самое. Да, это другое дело, там 5 лет подряд, 5 минут или 5 часов, уже количество может быть разное. Теперь, скажем, физиология, вы разобрались. Вот почему многие родители в этот период с 3 и дальше начинают заниматься сублимацией, переводят растущую сексуальную энергию во что-то социальное благоприятное. Рисуют, поют, пляшут, шашки, шахматы, балет, все остальное. Энергия маленького человека должна уйти туда. Руки должны чем-то заниматься. Кто из вас ходил в советский садик, вы помните, как воспитатели говорили, вот садик, казах садик, барбы. Мы должны были спать вот так. Понятно почему? Чтобы мы мастурбацией не занимались. Мы вот так вот спали, и воспитатели видели, где наши руки находятся. Хорошая девочка спит вот так, хороший мальчик спит вот так. Да? И дома тоже желательно спать вот так. Нас так учили. Сейчас можно, конечно, этому учить, но сейчас у нас больше кружков, больше секций, больше денег и больше возможностей. Но теперь дальше ищем причины не физиологические, причины психологические, эмоциональные. Дети, которые злоупотребляют мастурбацией, это несчастные дети. Значит, у них много обиды, у них много злости, и они не знают, что делать с этим потоком чувств. И тогда, вы же знаете, что такое оргазм? Я надеюсь, что вы знаете, что такое оргазм. Успокаивает. То есть через мастурбацию они получают оргазм, и тогда они сами себя успокаивают. Им становится тише, им становится спокойнее, страхов как будто бы поменьше, стресса как будто бы поменьше. И тогда они начинают уже зависеть от мастурбации. Один мой клиент, может быть, не знаю, вот Сельпай Мурза нам поможет, если подскажет. Один мой клиент рассказывал, что он в подростковом периоде занимался мастурбацией 5 часов подряд. Он уже не мог оторваться. Уже там кровавая мозоль, там, понимаете? И что однажды сделал, ну, бессознательно? Он хотел, чтобы кто-то из взрослых обратил на него внимание. Он хотел, чтобы кто-то из взрослых сказал: стоп, нельзя так делать. И он, когда занимался мастурбацией, он забыл закрыть дверь. Он же там потеет, он там шумит, ну, уже 13-14 лет-то, уже почти взрослый же мужчина. Бабушка услышала. Бабушка открыла дверь, как там хайвай подняла, но он обрадовался. После этого он смог остановиться. Сам себя остановить он не мог. И поэтому вот эти мальчики, которые вместо мастурбации занимаются компьютерными играми, они тоже бессознательно надеются, что как-нибудь вы, мама или папа, кулаком стукнете и поможете ему остановиться. Границы надо показывать. И теперь вот, когда бабушка вот так вот реагирует, или мама так реагирует, это есть другое слово, фиксация называется. Мы как будто бы, вот она занималась, и мы ее раз и застукали, да? Вот фиксация, теперь ей все время будет хотеться это сделать. То есть она в этот момент получает оргазм. Поэтому даже если вы это заметили, пожалуйста, не надо кричать, не надо бить. Запретный плод сладок. Очень тихо, очень осторожно. Через какое-то другое время вам нужно будет серьезно и спокойно поговорить. Доченька, давай договоримся. Такое дело, конечно, можно делать, но давай ты это будешь делать, когда вырастешь. Вот ты выйдешь замуж, и там вместе со своим мужем этим делом будешь заниматься. Даже в 4 года девочка это поймет, что вы хотите сказать. Тем более в 11 лет. Не бить, не наказывать. Тогда наоборот, даже замуж выйдет, но она будет все время заниматься только мастурбацией. Потому что когда-то вы вот так вот на нее среагировали. Поэтому, наверное, в садиках и, наверное, в начальной школе вам нужно педагогам проводить родительские собрания, и вот такие вещи им надо объяснять. Ну, в крайнем случае, возьмите YouTube, вот этот салон психоанализа, включите, и пусть ваши родители послушают. Ссылку отправите, и каждый дома слушает. Поэтому мастурбация, позитив в чем? Это единственный вид социально безопасной гормональной разрядки. Человек никого не душит, человек никого не насилует, но ему, этому человечку, становится спокойнее, лучше и легче. Но уже другое дело наше, мы взрослые, мы должны помочь ему через центр психоанализа, через встречу с психоаналитиком, другими путями получать удовольствие. То есть слишком частая, явная, яркая мастурбация – это свидетельство того, что в душе у ребенка не все хорошо. Когда у ребенка в душе все хорошо, да, физиология есть физиология, он может заниматься мастурбацией, но, в принципе, ума у детей хватает. Вы никогда это не увидите, никогда это не почувствуете. Можно ли вот
вопрос, да, встречи, вот. Продолжение. Да. Вот если ребенок, например, в садик ходит, да, когда ходит, домой приходит, вот делает, да, детский мастурбацию, а когда не ходит в садик, вообще этого не делает. Можно ли это понять, как что садик это раздражитель ребенка? Ну, что ребенок не хочет идти в садик. Всякое может быть. С девочками неблагополучные отношения, с мальчиками нету дружбы, а может быть злая, очень строгая воспитательница, а может быть холодно в этом садике, душевный холод такой. Я не знаю, что там. Но это признак того, что ребенку что-то там не нравится, что-то с ним не так, и поэтому надо помочь. Надо помочь разделить эту обстановку. Вот почему еще в садиках очень частые утренники. И это здорово. То есть дети все время поют, пляшут, и руки у них чем-то заняты вместо мастурбации. А так обычно самые первые вот сексуальные игры, там, генитальный интерес, это в садике во время тихого часа, да? Воспитательница там ушла, они штанишки снимают, друг другу попы показывают, писюльки показывают. И иногда у девочек может быть шок. Они-то думали, мама же их купает, они-то думали, что у всех пися такая, а оказывается, у мальчиков писюля совсем другая. А иногда у мальчиков страх кастрации, у мальчиков шок. Они посмотрели на девочку, думают, теперь же у меня тоже отрежут. Тем более уже дома говорили, да, сүндет котов замуж, она. И все, и тогда такой прям страх получается. Вот вам смешно, но детям не смешно. И им надо это объяснять, что так анатомия, поэтому по-разному устроена. Можно вот вопрос, да, как раз про ребенка? А можно ли мальчикам разрешать спать с мамой? У меня сын, 12 лет, ну, как бы подростковый возраст, и когда отец уезжает куда-то, он часто просится, чтобы я спала с ним вместе. Вы уже сами отвечаете мне, о чем это? Догадались, да, вот у меня прогрессивно есть вот участницы салона. Он что, вот и есть. Ему чуть-чуть осталось, правильно? Писюлька на месте, гормоны на месте. У подростков уже нормальные гормоны растут. Конечно, в буквальном смысле вы с ним сексом не занимаетесь. Но символически, да? Самая любимая женщина для любого мальчика – это мама. А папа – это его соперник. Наконец-то гад-соперник ушел, и теперь он имеет право занять свое место. Ну, девочки делают то же самое. Очень часто и в русскоязычной семье, и в казахскоязычной семье вы слышите, да? Маленькая девочка говорит: папа, когда я вырасту, я за тебя замуж выйду. Есть такая фраза? Вот это как раз еще раз о том, что с 3 до 5 до 6 и девочки, и мальчики проходят так называемый эдипальный комплекс, эдипальный конфликт, где мальчик должен стать мужчиной, девочка должна стать женщиной. И это очень хорошо, если девочка говорит: папа, я за тебя замуж выйду. Но иногда вы можете услышать, девочка маме говорит: мама, я с тобой женюсь. Это уже будущий гомосексуализм. Да? Уже там нужно что-то делать. И поэтому вы можете, конечно, спать со своим мальчиком, но, вероятно, вам нужно потом приготовиться, что он женится на женщине вашего возраста, похожую на вас, но вам придется называть ее Кельн. Вот когда юные мужчины женятся на старших, это о том, что у них влечение к маме, что они тогда 3, 4, 5, 6 этот свой интерес не утолили, ему не объяснили, и поэтому сейчас и у девочек наоборот, да, интерес к папе, и поэтому ей 16 лет будет дружить с мужчиной, которому 52 года. Потому что он уже женатый. А как вы хотите? Так, ну-ка, грамотные мамы, как вы объясняете? Я ему сказала, 5 лет у тебя своя комната. Нет, у них есть своя комната, они как бы отдельно спят, просто вот иногда... Видите, если вы все время настаиваете, я так понимаю, вы сами хотите очень его обнимать и с ним спать. Но почему вы его днем не обнимаете, да? Почему в одежде не обнимаете? Почему он обязательно с вами спать должен? Ну, самым маленьким, 12 лет, уже очень жесткие взрослые фразы могут пойти. Но маленьким можно объяснять: сенің папаң менің махаббатым. Да, махаббат тек махаббатпен жатады. Әрине мен сені жақсы көремін, бірақ бұл сүйіспеншілік. Сен өскенде өзің махаббатыңды тауып аласың, махаббатыңды құшақтап жатасың. По местам расставили. Мы должны детей учить, что есть поколение. Әр ұрпақ өзінің ұрпағымен махаббат болып, сол махаббатпен жату керек. Келесі ұрпақпен махаббат болу керек. А что вы сейчас, когда у нас путаница поколений? Поэтому старики там под 60 лет,
женятся на девчонках 17-18 лет. И что получилось? Это дедушка женился на своей внучке. И у меня тоже несколько примеров, когда родной дед использовал сексуально свою внучку, родную. Ну, для этого нам и дано поколение. Мы должны уважать поколение. Можно вопрос? Да. Добрый вечер. Благодарю вас. У нас в стране, к сожалению, очень завышенные требования к женщинам и заниженные требования к мужчинам. То есть мужчина есть, как бы работает и все, да, а женщина должна успевать все, за детьми смотреть, воспитывать, работать, и активно там общаться с людьми, быть в обществе, и при этом быть красивой и так далее, да. И это все меня чуть-чуть огорчает, и я иногда теряю уверенность в себе, у меня опускаются руки, и у меня проблемы с самооценкой. Хотя я знаю себе, ну, как бы себя, со стороны смотрю на себя, я знаю, что я всегда обучаюсь, учусь, никогда не стою... Немножко конкретнее. Вы хотите сказать, что вы обижены на всех родителей? Нет. Что мальчиков не так воспитывают? Да, в целом мы мальчиков сами как бы неправильно воспитываем, родители. Но сейчас как бы как женщине в такое время, в такой стране, ну, в других странах, я смотрю, нет такой проблемы. Как женщине больше себя любить, больше понимать, что мы все-таки женщины, мы не созданы для того, чтобы пахать там, зарабатывать деньги, да, и так далее. То есть как больше себя Я любить. думаю, что вам длительный психоанализ нужен. Вы уже кучу вопросов. 99 вопросов все смешали. Да? Кони, чепчики, люди и все вместе у вас. Первое. Нужно быть справедливой. Не все мужчины алкоголики и не все мужчины бездельники. Да? Все-таки у нас очень много порядочных мужчин, которые кормильцы, которые снабженцы, которые дипломаты. Но другое дело, что мужчин меньше на всевозможных психологических событиях. Школа психоанализа, психологические тренинги, семинары, вебинары, их меньше. Я бы согласилась с тем, что мужчины психологически менее грамотные, чем женщины. Но подождем. 20 лет назад и женщины у нас были психологически неграмотными. Просто женская психика в силу материнского инстинкта, она она более эластичная, более гибкая, и поэтому ради детей, ради будущего потомства женщина будет учиться, будет себя менять. Но мужчины тоже есть. Теперь второе мы с вами уже сказали, да, тому, чтобы мальчик занял там высокое место и считал, что он выше всех, способствуем мы, женщины, сами. Вот даже я, когда я вам сегодня говорила, что мальчик должен бы говорить, плов сегодня готовить или бешпармак, это с одной стороны уважение к мальчику, а с другой стороны, если здесь не соблюдать тонкую грань между дочкой и между сыном, он так и вырастет. Все обязаны делать только то, что я хочу. И поэтому, конечно, до поры до времени мальчику нужно говорить: эй, Тухта, ты 4 вечера диктовал, что на ужин? Вообще-то теперь девочка тоже имеет право голоса, да? То есть дома мы, когда они очень маленькие, вот эту справедливость должны дать. И поэтому мальчик, который уважает и любит свою сестричку, он будет завтра уважать и любить свою жену и свою дочку и все остальное. А теперь я понимаю, вы там поставили вопрос о том, что вы тоже одна из фаллических женщин. У вас 2 метра вокруг талии ваш фаллос. И, конечно, вы коня на скаку остановите, в горящую избу войдете. Но почему я вам прописала длительный анализ? Потому что вам каждый день, а анализ это 4-5 раз в неделю, каждый день по миллиметру будете отрезать свой фаллос. Пока у вас нормальные женские гениталии не останутся. Да? Это никак не снимает с вас ответственности. Теперь еще что вы запутались. И женщина, и мужчина – это человеки, это граждане, это личности. Поэтому вы можете работать так же, вы можете зарабатывать так же. Никак, только из-за того, что у вас писюлька другая, вы должны теперь дома сидеть, а он должен пахать. Знаете, есть понятие ситуативный лидер. Если ваш муж вкусно и хорошо готовит, то, наверное, в семье у вас он может готовить. Если вы терпеть не можете готовить, вы приготовите невкусное что-то, а он приготовит вкусное. Почему бы не сделать? Да? Вот это ситуативный лидер. Но зато вы быстро погладите. Не знаю. Зато вы быстро сына там успокоите, у него, может, не получается. Иногда наоборот. Вы вкусно приготовите, а он быстро почистит там пылесосом свою квартиру.
Всегда есть. Не знаю, там в горах он тяжелый рюкзак принесет, а вы только пакетики легкие. Тоже же, но вы же пара. Жубайлар, жуп, понимаете, да? Супруги в одной упряжке, вы вместе. Поэтому почему все время надо кого-то вверх, кого-то вниз? Вы на равных можете быть. И тогда понятно. Ну и что у меня зарплата больше? А зато он балажан, да? Зато он с детьми общий язык находит. А мне некогда. Я пошла миллионы зарабатывать. А чего ждать? Он делает то, что вы не умеете делать. А вы делаете то, что он не умеет. Но если он черепаха, хоть трижды я его буду пинать, ну не взлетит он. А вы бабочка. Понимаете, вам ничего не стоит. Полетела в Астану, сделала переговоры и привезла сундук миллионов с миллионами. Почему? Вот 5 пальцев разные, но они же в одной руке. И ваш семейный бюджет, это же тоже как один кулак. Сын заработает, вы заработаете, свекровь заработает, муж заработает. А почему нет-то? И зато мощный кулак будет. А у нас каждый палец начинает кричать: ой, я бедный, слабый, мне давайте белый халат, я буду лежать и в потолок плевать. А все другие пальцы должны работать. А другие пальцы тоже говорят: нет, нет, я не буду работать. И тогда вся семья голодает, вся семья без денег растет. Ну, согласны. Все-таки вы взяли. И без длительного анализа, за 5 минут. Можно вопрос? Вопрос. Здравствуйте. Тема детей. 6-летнего ребенка на то, чтобы пойти на секцию, куда у этого ребенка есть способности. Как замотивировать? Вот если он в данный момент не хочет. Сначала нужно его вести везде. 99 жерге барсаңыз, есікті ашу керек, көру керек. Я вот всегда так сожалею, что, может быть, среди казахов мы же кичимся, что у нас музыкальный слух, у нас длинные пальцы, такой мы музыкальный народ. Но мне всегда очень жаль, что, может быть, среди казахов есть органисты. Но мы их не видим. Почему? Потому что нету нигде у нас, кроме 2 мест по всему Казахстану, нету такого музыкального инструмента, который называется орган. Правильно? Он көрмесек, искемесек, отырмаса. Biz onu қалай білеміз? Точно так же. Поэтому ребенку нужно показывать все. Но из моего личного опыта я могу сказать, все секции, которые в школе были, я везде побывала. В универе все секции, которые были, я везде походила. Да, я не ходила 5 лет подряд туда. Вот латынь интересно, посидела, что-то для себя взяла, азбуку. Ну, мне каждый день же латынь не нужна. Ну, в общем, в основе, да, пер аспера от астра, я до сих пор помню. Этого хватает для общей культуры. Ну, у ребенка, он уже был на этой секции, у него уже как бы есть результат. Да, и видите его. Ну, то есть как бы сейчас, если он говорит, что я не хочу туда идти. Хорошо, уважьте, потому что вы его можете опять забить и задушить его. Пусть ходит куда хочет. Тогда с ним нужны переговоры. Сынуля, окей, ты не хочешь виолончель, давай. Вы же хотите музыку. Кстати, я всем вам советую, как Михаил Казиник везде говорит, по ютубу его послушайте. Если хотите воспитать Нобелевского лауреата, начинайте с музыки. Кобыз бар, сырнай бар, тырнай бар, что ты хочешь? Любой какой-нибудь музыкальный инструмент. Да, даже к музыке. Ну, чем ближе к классике, тем еще лучше. Классика воспитывает чувства. А когда человек уже знает свои чувства, это хороший супруг, это хорошая супруга, это хороший папа, это хорошая мама. Воспитывать чувства надо. А біздің әке шешеміз де, біздің бай әкелеріміз де білмейді ғой. Ой, мен өкпелеп тұрмын десең. Ол не деген өкпе? Так, білмеймін. И потасовка пошла. Да, можно вопросы задавать. Анна Ханна, можно задам вопрос? Как раз про детей. Как мы знаем, что на одном ребенке не останавливаются, и во многих семьях есть несколько детей. Иногда погодки и так далее. С нами живут племянники мужа, девочке 10 лет, мальчику 6 лет, 1 класс. И иногда я замечаю, что у них чрезмерно близкие отношения. Ну, то есть они всегда вместе, спят вместе, играют вместе, едят вместе, помогают друг другу уроки делать, гуляют вместе, все вместе. И вы подозреваете? У меня есть подозрение, что они занимаются сексуальными играми. Нет, я не хочу предотвратить это, не допустить, потому что у меня подозрений пока нет.
Но как можно распознать, есть ли у них? Потому что девочка зарегистрировалась в Инстаграме, мы это не проследили, и написала, что я тебя никогда не предам, ты у меня самый лучший, что-то в этом роде, не помню дословно. Ну, прежде всего, давайте Вот. возьмем без всяких подозрений пока, да? Пониже пояса пока не смотрим. Я просто знаю немножко историю этой семьи. Это дети, у которых папа там у черта на куличках, мама здесь у черта на куличках, а они живут с тетей и с дядей. Уже есть проблема, что среди всей этой семьи они самые близкие друг к другу. И они держатся друг друга, потому что мама предательница, папа предатель. Их продали, их предали. И тогда кого они должны? Они должны держаться друг за друга. И они понимают, что они так по жизни. И этому надо радоваться. Вот везде потоп, но брат с сестрой, они всегда будут помогать друг другу. Поэтому здесь это, наоборот, позитивно. Но другое дело, что вы все услышали, они спят под одним одеялом. Это уже не гоже. С 3 лет, вы знаете, да, и даже до 3 лет у каждого ребенка должно быть свое одеяло и своя кровать. Во всяком случае, в Алмате, я думаю, уже все семьи на том уровне, что детей можно обеспечить отдельным одеялом. Я согласна, 50 лет назад было, может быть, всего 2 одеяла на всю большую семью, и поэтому все лежали, но сейчас это уже нет, не знаю. Я точно знаю, там 2000 тенге, и вы купите любое одеяло. Поэтому срочно мальчику голубое одеяло, девочке розовое одеяло. Все, их разделить. И желательно еще по разным комнатам. Но если даже нету разных комнат, то хотя бы по разным углам. И между ними ширма, между ними шкафчик, что-то такое. Потому что девочка 10-летняя, она должна менять штанишки, менять трусики. И она что это будет делать при братике? Ну, вечером, да, ночью пижаму надо одевать. Утром пижаму снимать надо. Уже этой культуре, этой этике, этика нижнего белья, мы детей должны учить, не знаю, с 1,5-2 лет. Как только они понимают, мынау көтен деген нәрсені түсінген болды. Көтенді жабу керек, көтенге кигізу керек, на пижаманы үйтесің, футболканы бүйтесің. Мы этому учим, и потом уже говорить не надо. Но очень часто процветает то явление, которое я называю тихая домашняя педофилия. Почему тихая? Потому что все под одеялом и все без взрослых. Почему домашняя? Потому что это всегда в одном и том же доме, в одной и той же семье. И почему педофилия? А потому что педо – это ребенок, да? Почему педагог? Поэтому один ребенок любит другого ребенка. И если вот эти брат с сестрой очень близки друг к другу, и они понимают, во всем этом чужом враждебном мире только они друг другу нужны, там очень близко снять штаны уже и потереться. Не обязательно это проникновение, не обязательно это генитальный секс, но они попой об попу потерлись, писюнкой об писюнку потерлись, да? Там крови не будет, синяков не будет, но наслаждение, но возбуждение получать они будут. Я вам могу привести несколько примеров. Брат с сестрой очень дружные, она замужем, он женатый, и они все у родителей собираются. А тогда, значит, мальчик и девочка, двоюродные брат с сестрой друг другу, да, они постоянно, вот семейные праздники, постоянно все встречаются. И пока взрослые там гуляют, они во дворе играют, им лет 5-6, они уже в кустах занимаются детским сексом. То есть они сняли трусики, легли, там, кто впереди, кто сзади, кто как, в общем. И это было не раз, однажды раз их застукали. Бабушка увидела, ой, карангагар, ой, сундук, но не было, там отшлепали, отбили, друг друга теперь не отпускают. А запретный плод-то сладок, а они же уже несколько раз это делали. И теперь очень редко родители их собирают вместе, но они успевали. И стоя, и сидя, и под столом, и где-нибудь еще. И это длилось долго, пока они не выросли. Это рассказ моего клиента. Он женатый, дети есть, она замужем, дети есть. И они даже по разным государствам уже живут. Да, мы же все разделились. Но все-таки это же семья. И поэтому год раз, 5 лет раз, 6 лет, ну кто-то женится, кто-то умирает. И они снова собираются. И он уже работает со мною, и он полетел в другое государство, в другую страну, потому что там какое-то общее мероприятие было. И они встретились. И понимаете, они теперь-то уже взрослые люди, и поэтому они теперь занимаются нормальным сексом.
Но так как везде родственники, везде там большое мероприятие какое-то, они это успели. На какое-то время там забежали в какую-то из комнат, сделали свое дело. Вот брат с сестрой, двоюродные, ну, так они привязаны друг к другу. И время не помеха, и география не помеха. А почему я предполагаю, и он со мной согласен? Потому что была фиксация, их резко ударили, резко побили, все над ними посмеялись, а надо было осторожненько отвести в сторону, понимаете? Вот еще раз, запретный плод сладок. И родители медвежью услугу оказали. Нужно было не шуметь, нужно было очень тихо, отдельно того, отдельно этого. Ну, что есть, то есть. И он переживает, он раскаивается, но он не уверен. Если еще раз с ней встретиться, а когда-нибудь опять кто-то женится, кто-то умрет, может быть, они снова этим делом будут заниматься. Поэтому брат с сестрой, возможно, могут этим делом заниматься. Их сейчас нужно уже останавливать. Они могут обнимать друг друга, но только как брат с сестрой. Не пониже пояса. Вопросы? Спасибо. Взрослый человек. У нас 3 минуты осталось. Спасибо. Взрослый человек, но поведение детские, отклонения в развитии нет, работает нестабильно, живет с родителями. Дело в том, что руки, ноги выросли, и паспорт растет. Помните, я говорила, в 45 все еще маменькин сыночек. Это вот примерно такое же. Тело выросло, душа не выросла. И поэтому быстренько тоже, я не успею тренинг до конца, но вы хотя бы на сколько лет очень честно вы себя внутри ощущаете. И я думаю, кто-то скажет 6 лет, кто-то скажет 16 лет, не знаю, там вам 50 лет, вы скажете, мне сейчас 27 лет. Вот просто для себя, это как тест. Это о том, что что-то случилось с вами в том возрасте. Ну, вот одна клиентка со мной начала работать, и на мой вопрос, на сколько лет себя чувствует, потому что она, апай, вот даже голос, да, детский такой. Сколько лет вам сейчас? Потому что я-то вижу взрослую женщину, ну, лет 5-6. Потом мы с ней работаем, и время тренинга уже стало традицией. Теперь сколько вам лет? Ну, где-то лет 8. Потом ей лет 12. В общем, нужно было много-много лет работать, чтобы она стала говорить «Жирмаға кеп қалдым ау, апай». Вот прям даже голос у нее изменился. Поэтому вот у него какая-то травма, и он там застыл на этом возрасте. То есть, если мужчина обратится к вам с такой, да. что Мы я привязан к возвращаемся. матери, то это все можно проработать. И обязательно мама, если еще жива, если еще не 75 лет, мама обязана приходить. Но уже 75 лет маму мы не поменяем, и навряд ли она мои там, фиксация, гениталии, надпочечники, мало ли что она это поймет. Да? Сепарация, курткацена сепарация, мы его так. Вот давайте мы здесь тоже посмотрим. Здесь нет? Это с другой страницы. Окей. Здесь мои единомышленники пишут. Помощь фильму «Мой отец педофил». Да, я за это. Пожалуйста, мой Каспий, 3 7 391 0082. Я буду очень рада, если вы поможете. Кстати, по этому фильму у меня есть Айша Ханым, который вот уже который месяц, каждый день присылает небольшую сумму для моего фильма. И поэтому я очень благодарна. Может быть, я так часто говорю про Айша Ханум, теперь у меня появилась другая Ханум, которая тоже каждый день присылает. Может быть, я каждый день вам буду говорить спасибо, и может быть, у меня тогда 1000 таких Ханум появится, каждый день по 1000 тенге, и мы точно фильм этот обязательно снимем. Спасибо вам всем, кто мне помогал и отправлял деньги на создание этого фильма. Пожалуйста. Недоверие к мужчине. Я думаю, у вас недоверие не только к мужчине. Если есть недоверие, это недоверие ко всем людям. Поэтому, если вы все-таки хотите сделать акцент на мужчине, уходите к своему отцу. Девочка, которая доверяла отцу, у которой были добрые отношения с отцом, она не может не доверять мальчикам, мужчинам, парням и мужу. Вероятно, что-то хреновое было у вас в отношениях с папой, и поэтому мужчине сейчас вы доверить не можете. Но вообще-то еще дальше, самый первый человек, с кем мы в этой жизни встречаемся, это, конечно, мама.
Ну, специалистам могу посоветовать еще раз посмотреть Эрик Эриксон «Детство и общество», да, понятие базовое доверие и базовое недоверие. Если у вас есть базовое доверие, если первые 12 месяцев вас носили в теплых руках, вы даже в условиях ужасных каких-то, вы людям будете доверять. Потому что у вас в бессознательном фундамент остался. Люди добрые, люди носят вас, люди любят вас. Но если самые первые месяцы вашей жизни мама вышла через 40 дней на работу, или мама умерла, или еще что-то произошло, все. Да? Мир холодный, мир враждебный. Если я маме не могу доверить, как я могу другим доверять? Вот это вот понятие базовое доверие, базовое недоверие. И люди с базовым недоверием, они могут быть рядом с вами. Это пессимисты. Вот самое простое слово вы все знаете. Қабағынан қар жауып, көңіл күй ешқашан көтерілмейді. Это енешка, это муж, это ваш брат, это сват. Но это вот человек-пессимист, это базовое недоверие. То есть когда-то ему не повезло. А человек с базовым доверием – это оптимист. Как бы тяжело ни было, он все равно будет улыбаться, он все равно будет радоваться, и вам легче рядом с этим человеком. И с вами рядом легче, если вы пессимист, вы оптимист, и если вы доверяете людям. Да, қателік жасамайтын адам болмайды, бірақ дейсіз да, ұлыңызға, қызыңызға, байыңызға сеніп ары қарай өмір сүріп кете бересіз. А человек с базовым недоверием, он ни за что и никому не будет доверять. Ну, допустим, если у вас есть знакомый, у кого пышным цветом цветет паранойя, это вот люди как раз с базовым недоверием. Но люди с базовым недоверием и с паранойей, они к нам центром психоанализа не приходят, потому что они вообще никому не доверяют. Да, и еще давайте последний вопрос, да. Кайдеш, мен есімде бала психолог боламын. Мен тәжірибемде де қазір 5 жастар бір қызбен жұмыс жасап жатырмын. И бұл қыздың мама папасы примерно 4-5 ай бұрын ажырасқан. И ажырасқаннан кейін бұл қызды бағанағы детский анонимизм сияқты уже басқа балалармен сүйісу деген сияқты, или шешінген кезде более сексуальный әрекеттер жасау деген сияқты уже сондай нәрселер байқала бастады да. И қазір бұл қызымыздың мамасымен бірге тұрып жатыр, и мамасы уайымдап жатыр да, ну қалай жұмыс жасау керек, не істеу керек. Сразу первый вопрос – это гадение маме. Хорошо, вы супруги, вы можете развестись. А у девочек есть возможность общаться со своим папой? Как часто? Некоторые мамы категорически «бая надо жоқ дейді, ұлының қызының әкесіне де жоқ дейді». Почему? Родители, дети не разводятся. Вы можете развестись, вы можете даже замуж выйти, спать с другим мужчиной, но девочка должна общаться со своим папой. То есть у девочки стресс, у девочки депрессия. Ей же надо теперь что-то делать. И снова, да, оргазм. То есть почему она целуется? Кто-то же ее целует, кто-то ее гладит, и ей хорошо. Потому что папа сейчас ее не обнимает. Мама, наверное, сама в депрессии после развода тоже не обнимает. Может быть, они кричат, или мама все время плачет, не до дочки. Дочка вот сама себе психолог. И поэтому нужно маму повоспитать, папу срочно надо найти, и девочка должна снова... Да, крыло сломанное, но все-таки у каждого ребенка должно быть 2 крыла. Мама и папа. Вот я хочу нашим, наверное, казахам дать хороший пример. Вот мои знакомые, что в США, что в Европе, они разводятся. Но у них это законы прописаны так, и сами к этому привыкли. В доме у папы и в доме у мамы для этой девочки всегда есть отдельная комната. И она может жить 3 дня в неделю у мамы, 3 дня в неделю там у папы, они делятся между собой, но всегда точно знают, где девочка. Я сейчас вам конкретно про одну 10-летнюю девочку говорю. Но она говорит: папа, завтра четверг, я поехала к маме. Да, с утра в школу, после школы мама ее забирает, но папа об этом тоже знает. Потом понедельник, мама, до свидания, я сегодня поехала к папе. И везде ручки, тетради, книжки, пижама. То есть это полностью комната девочки. И поэтому она спокойно живет там. И при этом, скажем, бывшие супруги, они могут вообще не встречаться. Да? Он ее утром в школу привез, он бывшую жену не видит. Она увезла, и вот уже она не видит. То есть бывшие супруги могут вообще не общаться физически. Но они общаются, конечно, по телефону и по WhatsApp, потому что эту книжку надо не забыть. Вот тут она телефон надо
отремонтировать. Какие-то именно из-за ребенка они встречаются. Она всем мандайсин, он дайжок. И, к сожалению, у нас в Казахстане пока культура другая. Как только развелся отец, не знаю, куда-то улетел и атымен ұшып кетті. Да? Спрашивают, а если папа сам не общается? Значит, если вы женщина грамотная, если вы мама добрая, вы костьми ляжете, найдете этого отца, договоритесь из-за детей. Я думаю, что здесь есть гордыня со стороны мамы тоже, что-то со стороны женщины, если отец так кинул не только жену, но кинул и детей. Поэтому, наверное, вот с отцами тоже работать надо. А зачем ты тогда этих детей рожал? Некоторые мужчины женятся, им жена важнее, им дети не нужны. Вот я сейчас тоже вам конкретно про одного мужчину говорю. Он уже развелся 4-й раз. И везде есть дети. 15 детей. Но про них он не говорит. Он может рассказывать про своих жен. Она у Анандая, в общем, все бывшие жены, они все плохие. Но хоть бы раз про кого-то из своих там детей сказал бы. Ну, я считаю, что дурные женщины тоже. Если мужчина однажды оставил женщину с 6 детьми, как он может быть хорошим отцом вашим? Вы просто подумайте, покопошитесь в биографии. Если он один раз предатель, оставил детей, оставил жену, почему вы уверены, что теперь он вас... А эти жены все... Со мной работала 4-я жена, откуда я знаю всю эту историю. Ну, она же тоже думала, это они все, женщины плохие, а я вот такая хорошая, я вот его спасу, вот мы с ним такую семью построим, а теперь она сама тоже плачет. Тоже успела родить кучу детей. Поэтому женщины сначала вообще-то изучите психологическую характеристику своего мужчины. Может быть, с ним вместе нужно сходить на парную консультацию. Вы совместимы психологически или нет? Ну, я думаю, что у нас уже время. Балам 10 жаста. Туған әкесі оны көрмеді. Өгей әкесімен тұрады. Қазір інісі қарындасы бар. Оларды әкелеріне қызғанады. Өгей әкеден сүйіспеншілік жоқ. Жүрек жарасын қалай жазса болады? И это пишет мать этого мальчика? Да. Ну, я думаю, горе, беда этой женщины, да? Она видит, как страдает ее первый сын. И, может быть, это урок для других женщин. Перед тем, как рожать детей, надо 100 раз подумать. Перед тем, как развод оформить, 100 раз надо подумать. И что сейчас, да? Родного отца нет, отчим тоже не любезен. Ну, я предполагаю, что если не будет психологической помощи, этот парнишка однажды просто совершит суицид. У детей и подростков не обязательно осознанный суицид. Случайно под машину попадет, случайно в яму упадет. Если его никто не любит, если мать вот такие слова пишет, значит, мать тоже не может ему дать любовь. Поэтому бедный мальчик. Ну, давайте мы на этом остановимся. Мы договаривались, у нас 1,5 часа. Просто я опоздала, мы пока тут все налаживали. Поэтому мы на этом останавливаемся. Пожалуйста, вы сохраните. Потом на YouTube, потом на Instagram. И все, кто нас не видел, не слышал, можно. Да. Теперь я хочу сказать спасибо всем, кто сюда пришел. Спасибо вам. Вы теперь знаете, где находится наш тренинг-кафе. Мы каждую неделю, каждый день проводим здесь всякие салоны. Не всегда моя очередь, я в месяц раз прихожу, но у нас другие крутые ведущие. Поэтому, пожалуйста, приходите в тренинг-кафе, помогайте. А сейчас нам времени не было, не успели, повар не успевает. Вы можете, у нас тут 3 зала, вы можете разбежаться по залам небольшими компаниями и пережевывать, и обсуждать ту информацию, которую... Я сейчас что сделала? Я бегом по всем темам, да? Ну, вообще-то по каждой теме можно сидеть полдня. Поэтому я надеюсь, что вы еще раз здесь появитесь. Я надеюсь, что сегодня наш тренинг-кафе разбогатеет с вашей помощью. Так что всем удачи. До новых салонов.